Вот они молодцы. Чуть видно. Еще набирает высоту. Вот их снять надо. Да, я вижу, я снято все уже. Снимай, да. Чуть видно. Сейчас еще подойдут, раскроется. Ну, вот это приближение максимальное. Полное, да? Полное. Ну, снимай, ну. Их унесет университетский. А если придут, они придут, потому что это птица. Он все уносит. Там, по-моему, обрезной один, а другой. Ну,